Башкортостан. По всему миру наша республика известна как богатая природой, душистым медом и приятно кислым кумысом. В канун Дня Республики в Кугарчинском районе отметили сразу 3 праздника. В этом году районный центр село Мраково отмечает свое 250-летие. Району исполнилось 90 лет. Кугарчинский район богат своей историей, которая зарождалась в течение нескольких столетий. Основные праздничные мероприятия проходили в центральной части села на территории парка имени Зайнабиишевой, где в последние года проводились масштабные работы по строительству и благоустройству. Наравне с парковой зоной в этом году реконструировали аллею славы. К слову, работы на территории памятника истории еще не завершены. Барлыҡ район халҡын, туғандарҙы, ағайынларҙы, дуҫларҙы, барлыҡ халыҡты ошо ҙур бейек байрамдар менән ысын күңелдән ҡотлар инем. Һәм барыһына ла иҫәнлек, һаулыҡ, бәхет, шатлыҡлар теләп, ошо байрамдар тағы ла алдағы көндә килеп, тағы ла ҙурыраҡ байрамдарҙы бергәләшеп ҡаршылап, бергәләшеп матурлап үткәреп, ҡыуанып, көлөшөп байрам итергә Аллаһы Тәғәлә насип итһен. Байрам менән барығыҙҙы ла, ҡәҙерле яҡташтар, туғандар, ағайынлар. Һеҙҙә килгәнһеҙ икән дә, беҙ ҙә килгәнбеҙ икән. Һеҙҙә килгәнһеҙ икән дә, беҙ ҙә килгәнбеҙ икән. Йән дуҫтар йыйылған ергә бер йырлап алһаң икән. Йән дуҫтар йыйылған ергә бер йырлап алһаң икән. Илдә шулай тыныслыҡ булсын. Һәр ваҡыт шундай матур көннәр булсын. Халыҡлар дуҫ йәшәсеннәр. Барыбыҙ да иҫән булайыҡ. Выставки, праздничные столы, праздничные выступления. Все это слилось воедино в этот солнечный осенний день. Со сцены звучали торжественные речи, награждали почетных граждан села, семейные пары, которые прожили долгие годы вместе и работали во благо родного района. Также поздравили кугарчинцев и почетные земляки. Красочные выступления артистов районного дворца культуры добавили свои краски в юбилейное мероприятие. Бөтә Башҡортостанға иҫәнлек, һаулыҡ, Башҡортостаныбыҙ сәскә атһын, бергә-бергә имен-аман йәшәргә булһын. Мораҡ ауылы үҙгәрҙе инде. Беҙ килгәндә бәләкәй генә ине, хәҙер ҙурайҙы. Яңы ҙур-ҙур өйләр төҙөлдө бит инде. Юллар матурланды. Йәшләргә иҫән-һау эшләргә, эшләре булһын. Ололарға инде иҫәнлек, һаулыҡ. Дорогие односельчане, поздравляю с нашим юбилеем, с 250-летием нашего села. И так совпало, что 90 лет нашему району. Уже в выступлениях отмечалось, у нас прекрасный район, прекрасная природа. Я, например, всю жизнь родился, где живу на этом месте, и всю жизнь 40 лет проработал в первой школе села Мраково. Когда служил в рядах советской армии, всегда говорил: я из солнечной Башкирии, и гордился этим. Желаю всем доброго здоровья, счастья и чтобы на нашей земле был мир и покой. Последние годы село Мраково преображается и обретает современный вид. Здесь создаются все условия для благоприятной жизни селян. К слову, сегодня во дворе многоквартирных домов по улице Ленина открыли детско-спортивную площадку. В этом году этот двор благоустроили по республиканской программе «Башкирские дворики». У нас во дворе такая красота получилась. Это очень даже. Мы благодарны руководству района, благодарны всем, что такую создали для детей, для нас такой уют и красота. Дай Бог, чтобы дети берегли все это, и взрослые отдыхали, радовались, любовались всем этим созданным. Нужно беречь все это. Это все для нас. По словам главы сельского поселения села Мраково Александра Жердева, в будущем село будет еще краше. Сегодня мы открыли Наш долгожданный башкирский дворик. Здесь мы провели ряд мероприятий. Это уборка крупно растущих деревьев. Также провели асфальтирование, место для парковки, место для игр. Это детей, детские площадки, спортивные площадки. Посадили вот сегодня деревья. И считаю, что эта программа очень важная. Не только для нашего села, но и также для всей республики. Если так и будет, у нас продолжать, а к этому все идет у нас и запланировано до 2024 года включительно, то наше село будет красивым, удобным для жителей.